Всем подписчикам канала «В деревню» привет! Сегодня у нас будет такое небольшое отступление от деревенской темы. Тема здоровья. Сейчас такое время, когда легко можно заболеть. Вот весна. Что случилось и со мной? Начал меня мучить кашель. И от кашля у меня есть такое давно проверенное средство, которое мне еще моя мама когда-то показала, научила. Вот хочу с вами поделиться. Для этого нам потребуется чайник небольшой, тут, по-моему, 2-литровый чайник у нас такой старенький, в который наливается вода, буквально вот до нижней части носика, может до середины, чтобы воздух мог спокойно здесь вот циркулировать. То есть полный не стоит наливать. Вот буквально там чуть-чуть, может пол-литра воды наливается. Потом потребуются нам травки. Это эвкалипт, прутовидный, листья. Сегодня у нас, листья шалфея, которые, в принципе, можно заменить на календулу или подорожник. Цветки ромашки. И сода, натрий двууглекислый. Метод очень прост. Вода в чайнике доводится до кипения. И потом мы добавляем по столовой ложке каждой травы. Вот у меня вода уже закипела здесь. Сейчас я буду пробовать добавлять. Вот такую смелую ложечку с горкой эвкалипта всыпаю. Шалфея. И ромашки. Ромашка у нас глубже всех упрятана. По столовой ложечке добавляем. В этот момент в чайнике ничего такого не происходит страшного. Самое страшное будет, когда мы добавим по объему примерно как десертная ложка. Я так вот насыпал. Опускаем туда соду, и после этого там, о чудо, начинается такая бурная реакция химическая. Даже маловато можно чутка добавить. Вот так вот. То есть все закипает там, шипеть начинает, подниматься уровень. Все. На этом, действия с травками закончены. Теперь останется только обмотать носик бинтиком каким-то или там носовым платком. Я обычно использую бинтик, чтобы не обжигало губы. Чайник устанавливается на какую-то поверхность, типа там деревянные дощечки или какая-то прихваточка там для горячей посуды. И начинаем дышать через носик ртом. Первые моменты дышим очень аккуратно, потому что пар горячий, может обжечь слизистую. Вот аккуратненько дышим. И по мере остывания воды делаем все глубже вдохи. И когда процедура проведена правильно, чувствуется тепло, облегчение такое в дыхании, может даже в пот бросить. После процедуры можно принять чего-нибудь теплого, горячего какого-нибудь питья, например, молоко подогретое с медом. Единственное, что мед не рекомендуется растворять в молоке, лучше его употреблять в прикуску, потому что при нагреве мед теряет свои целебные свойства. И выполнив эту процедуру, можно ложиться спать, и очень такое серьезное наступает облегчение в кашле. 1-2 процедуры таких дают серьезное улучшение состояния, многократно проверено. И в отличие от этой издевательской процедуры, когда там чугунок или кастрюля с картошкой под одеялом, там надо дышать, такая у многих, наверное, травма детства. Здесь, в общем-то, все так очень корректно, безопасно. И, в общем, у меня и сын пользуется, и жена. В общем, все мы этим методом давно пользуемся и очень довольны. А вам желаю не болеть. Всем спасибо. Надеюсь, мое видео было кому-то полезным. До новых встреч.